Почему же так важно следить за влажностью дома и на что влияет сухой воздух? Если у вас дома есть младенец, у него будет пересыхать слизистая носа, будут образовываться корочки в носу, а это будет приводить к плохому сну. У детей постарше сухой воздух усиливает затяжные сопли, а также ночью он может просыпаться из-за кашля, а днем кашля нету. У взрослых же, когда они просыпаются, могут заметить сухость в горле, также сухость в коже, также и у детей это тоже бывает. И что самое интересное, усталость тоже может возникать из-за сухого воздуха. Поэтому очень важно следить за влажностью дома. Если вам хочется улучшить микроклимат в доме, сделать здоровее себя и семью, подписывайтесь на мой канал.